Слово Божие, получите большую благодать. 기도하시겠습니다. Помолимся. 하나님 은혜 감사합니다. Господь, мы благодарим Тебя за Твою благодать. 하나님께 예배할 수 있는 이 시간 허락하심 감사드립니다. Благодарим за то, что Ты позволил нам прийти на это время служения. 우리 인생의 가장 중요한 시간임을 기억하게 도와주옵소서. Помоги нам запомнить, что это самое важное время в нашей жизни. 말씀에 은혜 받는 시간 되게 하여 주옵소서. Наполни нас благодатью Слова Твоего. 하나님께 귀한 예물 올려드립니다. Мы приносим Тебе наши приношения. 우리 마음속에 있는 모든 기도의 제목들을 들으사 응답하여 주옵소서. Услышь все наши молитвы и дай нам на них ответ. 이 귀한 예물 드린 모든 손길들을 기억하사 축복하여 주옵소서. Помни каждую руку, поющую Тебе, и благослови их. 예수님 이름으로 기도드렸습니다. Именем Иисуса Христа. 네. 누가복음 17장 1절에서 4절 보시겠습니다. Евангелие от Луки, 17 глава, это Новый Завет. 누가복음 17장 1절에서 4절입니다. Евангелие от Луки, 17 глава, с 1 по 4 стих. Это Новый Завет. Восемьдесят страница Нового Завета. 누가복음 17장 1절에서 4절 말씀 보시겠습니다. Евангелие от Луки, 17 глава, с 1 по 4 стих. 우리 함께 보겠습니다. Вместе прочитаем. 예수께서 제자들에게 이르시되 실족하게 하는 것이 없을 수는 없으나 그렇게 하게 하는 자에게는 화로다. 그가 이 작은 자 중에 하나를 실족하게 할진대 차라리 연자맷돌이 그 목에 매어 바다에 던져지는 것이 나으리라. 너희는 스스로 조심하라. 만일 내 형제가 죄를 범하거든 경고하고 회개하거든 용서하라. 만일 하루에 7번이라도 내게 죄를 짓고 7번 내게 돌아와 내가 회개하노라 하거든 너는 용서하라 하시더라. 아멘. 저희 할아버지는 일평생 술을 드셨어요. Мой дедушка всю жизнь любил выпить. 저희 아침에 이제 밥을 먹으려면 저희 어머니가 밥상을 이렇게 딱 준비를 하시거든요. Когда они садятся, чтобы завтракать, 네, 밥상을 딱 준비하시는데 할아버지 앉아 계시는 자리에는 밥하고 반찬만 있는 게 아니라 술병이 항상 있었어요. и когда мама готовит завтрак, на столе на месте дедушки лежит не только еда, но и также стоит бутылка. 그러니까 아침마다 이분은 술을 드셔야 돼. Каждое утро у него начинался день с выпивки. 그러니까 아침만 드시냐? 그건 아니죠. Он выпивал только на завтрак? Нет. 제가 살던 동네에서 제가 진짜 싫어하던 할아버지가 한 분 계셨거든요. 우리 할아버지 말고 다른 할아버지 한 분이 계셨어요. В том районе, где я жил один дед другой, которого я очень не любил. Очень. 근데 제가 그분을 싫어했던 이유가 있어요. Есть причина, почему я не любил этого деда. 매일 우리 집에 와서 우리 할아버지를 불러내. Каждый день приходит к нам домой и зовет нашего деда. 이렇게 우리 집에 오시면 어이 거기 있어 이렇게 말하세요. Придет к нам домой и говорит: ай, ты там? 그럼 저희 할아버지가 이렇게 방문 탁 열어가지고 이렇게 서로 눈이 마주치잖아요. И вот дед открывает мой, значит, дверь, и они встречаются взглядом. 그럼 그 할아버지가 이래요. И вот этот дед, другой, он показывает, пойдем выпьем. 그럼 저희 할아버지가 아유 좋지 이러면서 나가시는 И 거예요. дедушка говорит: о, здорово, пойдем. 그러면 한 번 집에서 나가시면 안 들어오셔. И если вот этот дедушка мог выйти из дома, да, он не появляется дома целый день. 하루 종일 같이 술 드시는 거예요. Целый день напролет они с этим дедом выпивают. 그럼 이제 저는 학교 갔다 오면 제 할 일이 하나 있는데 그게 뭐냐면 할아버지 찾아오는 거. Когда я прихожу со школы, у меня было дело, которое я должен был быть. Я ходил и искал своего деда по району. 어쩔 때는 술집에 계셔 할아버지. Иногда смотришь, он в кабаке.
그리고 어쩔 때는 술집에서 우리 집으로 오는 그 길가에 앉아 계셔. Иногда бывает, что смотрю, сидит на дороге, которая ведет от кабака до моего дома. 전 그게 너무 싫은 거예요. 가서 할아버지 모셔오는 게 너무 싫은 거예요. И мне было очень, да, неприятно и нехорошо себя чувствовать, произвел дискомфорт, искать деда. 그러니까 우리 할아버지 데리고 나가서 술 마시는 그 할아버지가 너무 싫어. И поэтому, естественно, я не любил соседского деда, который звал моего деда выпить. 용서가 안 돼요, 용서. То есть я даже его не мог простить. 근데 오늘 성경에 보니까 용서하라고 하시네요. Но Библия что говорит? Надо простить. 물론 지금은 용서했습니다. 용서하고 자시고 할 것도 없이 그분 돌아가셨죠. 이미. Конечно, этот дедушка уже умер, сосед, вот, и не нуждается в моем прощении, но я его уже простил. 근데 저희 할아버지는 그렇게 술에 중독되셔서 일평생을 사셨어요. То есть вот мой дед родной был алкогольным, в алкогольной зависимости на протяжении жизни. 밥은 안 드셔도 술은 드셨어요. Он мог не кушать, но не мог не пить. 여기 좀 덥지 않으세요? Вам не 히터 жарко? 좀. 오늘 날씨가 따뜻한데 왜 이렇게 따뜻해요? 저희 할아버지는 완전히 술에 중독돼서 사셨고 Дедушка мой был алкоголиком. 그거를 저희 아버지가 그대로 닮았어요. И вот точно так же А вот кто эту же это? зависимость перенял мой отец. 저희 할아버지는 술 중독, 저희 아버지도 저희 할아버지를 완전히 닮으셔가지고 술을 진짜 좋아하셨어요. То есть дедушка был в алкогольной зависимости, и эта же вредная привычка передалась моему отцу. 그 저희 아버지는 술하고 또 뭘 좋아하셨냐면 바둑. То есть вот папа мой любил не только выпить, но он также любил играть и в нарды. 아니, 바둑 좋아할 수 있잖아요. Конечно, человеку может быть нравится нарды как хобби. 근데 문제는 바둑을 워낙 좋아하셔서 일을 안 하시는 거예요. Но дело в том, что настолько он любил вот эти нарды, что не работал. 그래서 집에서 컴퓨터 켜놓고 인터넷으로 맨날 바둑하고 계십니다. И вот каждый день, включив дома компьютер, через интернет онлайн играет в эти нарды напролет. 바둑을 한 판 하려면 여러분 한 30분, 40분 걸리거든요. Вы знаете, что нарды примерно один тайм длится 30-40 минут. 근데 제가 그 아버지 바둑을 몇 판 두셨나 전적을 보니까 수천 판을 넘게 하십니다. Но когда я посмотрел, какое количество времени играл мой отец, там было несчетное количество таймов. 그러니까 하루 종일 앉아가지고 바둑만 두시는 거예요. И вот целый день с утра напролет играть вот в эти нарды, интернет-нарды. 저희 어머니가 저희 아버지 뒤통수에 대다고 맨날 하시던 이야기가 뭐냐면 인간아 나가서 돈 좀 벌어. И вот мама моя, глядя на моего отца, всегда говорила: да пойдешь ты наконец работать или нет? 저희 아버지가 이제 마우스 들고 게임하다가 알았다고 이러면서 이제 나가시고 막 И 이러셨어요. вот, значит, папа играл в эти нарды, да, разозлился, он там бросил эту мышку, и говорит: да понял я уже. 저희 어머니가 맨날 그러셨거든요. 저 인간 이해가 안 된다고. И мама говорила: не могу понять этого мужа. 야, 너 아버지하고 같이 못 살겠다. 맨날 이런 이야기 И 하셨어요. все время говорила: сын мой, ты знаешь, я не могу жить с твоим отцом. 근데 그 아버지를 누가 닮았을까요? Ну как думаете, на кого стал похож я? 그 아버지를 제가 닮았어요. Вот, точно таким же стал и я, как мой отец. 제가 게임을 하도 좋아해가지고 대학에서 퇴학을 당했다니까. Насколько же я был повязан в этой игромании, что был исключен из универа. 그러니까 대학에서 공부를 안 하고 성적이 안 나오면은요 경고장을 날려요 학생한테. Когда, например, у студента нет хорошего результата, ему отправляют предупреждение. 너 공부 제대로 안 하면 이제 학교 못 다녀. 이렇게 경고장을 보내거든요. Отправляют предупреждение. Если ты не будешь следовать правилам универа или же учиться, тебя исключат. 근데 그거를 2장 받잖아요. 그러면 아웃이에요. И если студент получает 2 таких предупреждения, его исключают из учебного заведения. 그래서 제가 그 경고장을 2장 받고 아웃 당했어요. То есть мне пришло 2 вот таких предупреждения, и
исключили из универа. 근데 그 이유가 뭐였냐? 게임하는 거. Но в чем причина, что я не ходила на учебу? Вот эта вот игра. 게임하느냐고 학교도 안 가. Вот настолько играл, что даже не ходил на учебу, 숙제도 안 해. не выполнял домашние задания 심지어 시험도 안 쳐요. и не пошел на экзамен. 하루는 게임하고 있는데 친구한테 전화가 왔어요. И вот сижу, значит, играю, как всегда, в эту игру, и позвонил друг. 왜 학교 안 오냐고 물어보더라고요. Спрашивает, друг, почему ты не ходишь на учебу? 그래서 게임하고 있어 그랬죠. И я говорю, да я играю. 그랬더니 이 친구가 저한테 욕을 하는 거예요. И вот этот друг меня просто ругает. 야 이 미친놈아 이러면서. Говорит, да ты что, дурак что ли? 그래서 왜 욕을 하는데 이렇게 물어봤죠. И я спросил, почему ты меня ругаешь? 그랬더니 시험 보는 날이래요. 그날. А он говорит, да ты знаешь, сегодня же экзамен. 그러니까 시험 보는 날인지도 모르고 게임하고 있었던 거예요. А я даже не знал, что сегодня экзамен, и был занят очень этой игрой. 결국은 대학교에서 잘렸죠. И в итоге меня просто исключили из универа. 저희 어머니가 충격받고 쓰러지셨어요. 제가 대학에서 퇴학당한. Мама получила шок, она потеряла сознание. 그러니까 저희 어머니가 저한테 그러시더라고요. 너 아버지 때문에 힘들어 죽겠는데 너까지 왜 그러냐. И мама говорит, мне и так не просто жить с твоим отцом, и ты еще такой же. 우리가 인생을 보면은요, 참 납득하기 어려운 문제들이 있습니다. Есть в нашей жизни проблемы, которые нам очень трудно преодолеть. 제가 살던 동네에는요, 도박으로 대대손손 망하는 집도 있었고요. Я жил в районе и видел семьи, где приходили к краху именно из-за вот этой игры, игромании. 희한하게도 바람 피는 아저씨 밑에는요, 바람 피는 아들이 있더라고요. Как это ни странно, от отца, который все время гулял, точно такую же проблему перенял и сын. 술 먹는 할아버지 밑에는요, 술 먹는 손자가 있어요. 희한해요. Очень интересно, дедушка, если в роду выпивал, вот этот дух алкоголя передался не отцу, а передался его внуку. 그냥 술 마시고 좋아하는 게 아니라 술 때문에 인생이 망한 사람들이 있다는 거예요. То есть это не просто человек выпивал, да? А дело в том, что из-за этой выпивки жизнь человека пришла к совершенному краху. 그런데 우리 아버지가 술 때문에 인생이 망했다. 그러면요, 아들도 그걸 볼 거 아니에요. Но если, например, я видела, что дед из-за алкоголя жил, скажем, неуспешной жизнью, отец жил такой жизнью, и я же это видел. 아마 어렸을 때부터 생각했을 겁니다. 이 아들은요. Наверное, вы вообще вот сын, который ты, ну, молодежь, который видит, они думают. 나는 아버지처럼 살지 말아야지. Я никогда не буду жить, как мой отец. 그런데 그게 생각대로 될까요? Но как думаете, получается ли это так у человека? 안 돼. Нет. 왜냐? Почему? 그렇게 생각하는데도 불구하고 자기도 보니까 어느 날 아버지처럼 술 마시고 있어요. Несмотря на то, что человек думает, что не должен так поступать или не будет, в один из дней смотрит, что он точно такой же, как и его отец и дед. 내 의지와 내 노력과 상관이 없이 아버지를 통해서 할아버지를 통해서 나에게 내려오는 문제들이 있다니까요. То есть независимо от образования, мысли человека, есть проблемы, которые передаются из поколения в поколение. 그게 뭐냐? 바로 영적인 실패. И это есть реальная жизнь. 사람은 영적 존재입니다, 여러분. Вы знаете, человек есть духовное творение. 그래서 여러분 사실 암과 같은 질병도 유전되잖아요. Передаются даже такие болезни из поколения в поколение, как рак. 여러분들의 성격 누가 닮아요? Вот наш характер кому передается? 여러분들의 자녀가 닮아요. Нашим детям. 그것처럼 나의 영적인 상태 어디로 갈까요? Точно так же, какое мое духовное состояние, куда оно передается? 자녀에게 가요. Детям. 어느 날 제 아들이 막 난리치는 거예요. В один из дней мой сын, значит, 워낙 개구장이라 가지고 막 뛰댕기고 막 다 때려 부시고 막 이러는 거예요. то есть мой сын, значит, дома устроил целый бардак. Все там как разбросал, да, переломал.
그래가지고 쟤는 도대체 누굴 닮아 저래 이랬거든요. И я подумал, да на кого же он наконец-то похож? 그러니까 저희 어머니가 너 닮지 누구 닮았냐고. И мама мне говорит, да на кого похож? На тебя же. 그러니까 저랑 똑같은 놈이 나오는 거예요. То есть вышел точно такой же ребенок, как и я. 생긴 것도 똑같아. И похож на меня внешностью, 성격 더러운 것도 똑같아. и характер такой же, скажем так. 또한 나의 영적인 상태 그대로 물려가는. И точно так же ему передалось не только внешнее, но и внутреннее, духовное состояние. 그러니까 이러한 이 영적 문제, 영적인 실패가 우리 자녀들에게, 우리 아버지로부터 나에게, 나로부터 우리 자녀에게 흘러내려가는 거예요. То есть и вот это вот духовное поражение передается из поколения в поколение, от деда к сыну и от сына к внуку. 그러니까 세상 사람들은요, 나는 그렇게 인생 살고 싶지 않은데 이게 안 되는 거죠. Вот. И люди берут, они несмотря на это говорят, я не буду так жить, я не хочу. 영적인 문제이기 때문에 나를 영적으로 살리실 수 있는 분을 만나야지만 끝나는 겁니다. Вот это есть духовная проблема. И человек, чтобы решить ее, должен встретиться с тем, кто может ее решить. 에베소서 2장 1절에 죄와 허물로 죽었다 이렇게 말씀하시거든요. Ефесянам 2:1 говорится, что и вас по преступлениям и грехам нашим. 우리가 영적 사망 가운데 걸려 있다는 거예요. Это значит, что человек с самого рождения уже находится во власти смерти. 이 영적 사망은 어떻게 시작됐습니까? И как же началась вот эта вот духовная смерть? 원죄 때문에 시작됐다고 성경 말씀하세요. Библия говорит, эта духовная смерть пришла к человеку из-за первородного греха. 로마서 3장 20절 3장 10절에 보니까 의인은 없나니 하나도 없다 말씀하십니다. Римлянам 3:10 говорится, что нет праведного ни одного. 다 죄인이라는 겁니다. Это значит, что все люди на этой земле грешные. 그런데 이 죄 때문에 로마서 5장 12절에 보니까 모든 사람이 사망에 던져지게 되었다라고 말씀하세요. Римлянам 5:12 говорится, что все люди находятся во власти смерти. 즉 죄 때문에 사망에 던져진 겁니다. Из-за греха человек находится вот в этой смерти. 그런데 이 사망에 던져진 상태를 로마서 3장 23절은 뭐라고 설명했냐? 하나님을 잃어버린 것이다 라고 말씀하십니다. Но вот это вот духовное состояние, в котором находится человек. Римлянам 3:23 что сказано? Потому что все согрешили и лишены славы Божьей. 또한 요한일서 3장 8절은 죄 때문에 사단에게 사로잡힌 상태다 이렇게 말씀하십니다. 1 Иоанна 3:8 говорится, из-за этого греха человек находится во власти сатаны. 그래서 성경은요 로마서 8장 2절에 보니까 죄와 사망의 법에 붙잡히게 되었다 말씀하세요. Римлянам 8:2 говорится, что есть закон Духа жизни во Христе Иисусе, который освободил нас от закона греха и смерти. 그러니까 모든 사람은 죄 때문에 하나님도 잃어버리고 사단에게 사로잡히고 죄와 사망의 법에 묶여버린 겁니다. Все люди из-за греха находятся в руках смерти, в руках сатаны и потеряли связь с Богом. 이 사망의 문제에 걸려 있다 보니까 여기서부터 영적인 고통이 시작되는 거예요. Так как человек находится в такой духовной смерти, к нему пришли отсюда вот духовные страдания. 출애굽기 20장 4절에서 5절에 이렇게 말씀하세요. Исход 20 главе 4-5 стихе говорится. 나를 미워하는 자들의 죄를 갚겠다 이렇게 말씀하십니다. Там говорится, что тот, кто меня ненавидит, я воздам ему за грехи. 그래서 아버지로부터 3, 4대 이르기까지 저주와 재앙 가운데 있게 될 것이다 말씀하십니다. Это и возвращается придет до 3-го и 4-го рода за идолослужение. 그러니까 하나님을 잃어버리고 우상 숭배하고 하나님을 떠나버린 그 결과로 말미암아 나와 우리 자녀들이 고통 가운데 던져지게 됩니다. Человек грех попал во власть смерти, потерял связь с Богом, находится в руках сатаны, и это привело к тому, что мы и наше поколение, они будут находиться в духовных страданиях.
страдания. 근데 왜 하나님은 3, 4대라고 말씀하셨어요? Но почему же в Библии говорится, за идолослужение придет проклятие на третий и четвертый год? 여러분 한 가문이 3, 4대가 영적 고통 가운데에서 그 삶이 재앙 가운데 놓여진다 생각해 보십시오. Вот представьте себе, 3 либо 4 целых поколения живут в этих духовных страданиях. 가문이 이어지기가 쉽지 않을 거예요. Это значит, что на каком-то этапе этот род вообще исчезнет с лица земли. 그러니까 3, 4대라는 그 말은요, 진짜 멸망을 말하는 거예요. То есть вот это вот придет проклятие на третье и четвертое колено, это означает не просто гибель, это означает вообще исчезновение рода этого колена. 하지만 하나님을 사랑하고 그의 계명을 지키는 자들은 1000대까지 복을 받는다 이렇게 말씀하세요. Но также в Исходе говорится, а тем, кто будет соблюдать заповеди Божьи, Бог даст благословение до 1000 родов. 하나님의 축복은 영원히 이어지기 때문에 그렇습니다. Почему? Потому что 1000 родов это означает вечное благословение Бога. 아무튼 이러한 사망의 문제 때문에 사람들이 영적 고통 가운데 던져지게 된다는 거예요. Но как бы ни было, из-за вот этой духовной смерти и греха человек находится вот в таких страданиях. 거기에서 사람들의 마음과 생각이 무너지는 거예요, 여러분. И вот среди всего этого разрушена и душа, и мысли человека. 우울함이 찾아오고 공허함이 찾아오고. Приходит пустота, приходит депрессия. 그러니까 뭐 할 수밖에 없어요? И что вынужден делать человек в таком состоянии? 친구한테 전화해야지. 친구야, Наверное, позвонит своему другу 한잔 하자. и скажет: друг, пойдем выпьем. 나 너무 힘들다. 한잔 하자. Мне просто невыносимо тяжело, надо выпить. 부어라 마셔라 할 수밖에 없는 И 인생이에요. поэтому человек вынужден жить каждый день, выпивать и вот так продолжать свою жизнь. 돈을 벌어봐도 안 채워져. Даже сколько бы человек ни зарабатывал денег, вот эта вот духовная пустота не восполняется. 열심히 살아봐도 안 돼. Что бы он ни делал, ни предпринимал, это все бесполезно. 그러니까요, 어떤 사람은 술을 마셔. Кто-то поэтому из-за этих духовных проблем впадает в алкоголь. 어떤 사람은 도박을 하고. Кто-то впадает в азартные игры. 어떤 사람은 코인에 인생을 걸고. Кто-то, значит, отдает свою жизнь на вот этих биржах, биткоины, крипта. 지난주에 우리 안수 이사님 한 번 만나가지고 구역 예배 드리는데 저한테 그 얘기 하시더라고요. На прошлой неделе я встретился с диаконом на районном служении. Он говорит, 자기 아는 동생이 자살을 시도했대. значит, его знакомый, он попытался покончить жизнь. 이 집사님 다니는 회사가 월급 진짜 많이 주거든요. Куда в компанию, куда ходит на работу этот диакон, там высокая зарплата. 그래서 이 동생분도 이제 월급을 많이 주니까 결혼을 하고 아파트를 사서 들어간 거예요. И вот этот, значит, знакомый, он накопил денег и купил квартиру. 그리고 이제 애도 낳고. Женился, у них есть ребенок. 근데 이분이 마음에 무슨 생각이 들어서인지 모르겠지만 대출을 있는 대로 받아가지고 코인에 투자를 한 거예요. Но не знаю, о чем он думал, этот человек. Он получил большой кредит с банка и все вложил на вот эту биржу, криптобиржу. 그러니까 누가 이렇게 말을 한 거예요. 야, 기가 막힌 정보 하나 줄게 이러면서 이 코인 사면 대박이야 이렇게 말하는 거예요. Наверное, кто-то ему сказал: а ты знаешь, что сегодня можно заработать деньги большие на этой крипте? 그래가지고 대출을 있는 대로 받아가지고 그 코인에 몰빵을 한 겁니다. То есть он получил, услышав это, большой кредит и все вложил в эту криптобиржу. 근데 그 코인 회사가 망해버렸어. Но эта криптовалюта, она потерпела совершенный крах. 휴지 조각이 돼버린 거예요. И вот эти деньги, они стали уже как копейки, как бумаги ненужные. 그래가지고 회사에서 자살 시도하다가 누가 발견을 한 거예요. И этот, значит, человек хотел покончить жизнь в компании, придя на работу, но кто-то это его увидел. 그래가지고 경찰차, 구급차 막 오고 난리도 아니었다 그랬어요. И приехали и полиция, и скорая помощь.
인생이 마음이 공허하고 평안함이 없고 두려우니까 이렇게 될 수밖에 없는 거죠. Почему этот человек так поступил? Потому что в жизни только боль, пустота, страх, и приходит вот такое поражение. 삶이 무너질 수밖에 없고. И жизнь человека обречена просто на гибель, на гибель. 저희 할아버지도 저희 아버지도 저도 이 속에 있었던 거예요. То есть точно так же и я, как и все люди, находился в этом состоянии. И дед мой, и папа мой, и я. 저도 제가 이해가 안 돼요. Я даже сам себя не мог понять. 아 이거 하면 안 되는데 나도 모르게 거기 가 있어. То есть я понимал, что вот жизнь не заключается в этой игромании, но ничего не смог с этим делать. 늘 생각해요. 이거 하면 내 인생 망하는 거 알아요. То есть я всегда знал, что это делая, приду к поражению, но, 그런데 그 자리에 나도 모르게 또 가 있는 거예요. несмотря на это, опять целый день зависал за компьютером. 여러분들 가족 가운데, 여러분들 아는 사람들 가운데에도 그런 사람들 있을 수 있습니다. Наверное, есть такие люди в нашем окружении, люди, которых мы знаем, может быть, это члены наших семей. 막 술 때문에 인생 망하고, Кто-то пришел к поражению в жизни от алкоголя, 도박 때문에 인생 무너지고, из-за азартных игр. 다시는 안 그럴 거라고 말하지만 결국은 그 자리에 또 있는 사람. Несмотря на то, что человек говорит, я не буду больше это делать, но продолжает. 단순히 술 마시는 문제가 아닙니다. Это не такая простая проблема алкоголя, 단순히 게임하는 문제가 아닙니다. не простая проблема, что человек играет. 하나님을 잃어버린 영적 사망 가운데 있기 때문에 그렇습니다. Это все приходит, потому что человек потерял Бога и находится в руках вот этой смерти. 저희 아버지의 인생의 문제, 제 인생의 문제가 언제 끝났는지 아십니까? Вы знаете, когда закончились мои проблемы и проблемы моего отца? 예수 그리스도를 만날 때 끝나버렸어요. В момент, когда мы встретились со Христом. 왜냐? 이러한 인생의 문제가 올 수밖에 없는 이 사망의 문제를 주님만이 끝내실 수 있기 때문에. Потому что только Иисус, который есть Христос, может решить вот эти проблемы. 주님이 십자가에서 죽으신 이유가 뭐라고 생각하십니까? Вы знаете, в чем причина того, что Иисус был распят на кресте? 예수님이 십자가에 이렇게 못 박혀 있을 때요. 그 밑에 있는 로마 군병들이 이렇게 말해요. Когда Иисус был распят на кресте, римские воины говорили, 너가 진짜 하나님의 아들이거든 내려와라. если ты Сын Божий, спустись со Христа 너 자신을 구원해 봐라 이렇게 말합니다. и спаси себя самого. 주님이 십자가에서 못 내려오시겠습니까? Разве Иисус не имел силу сойти с этого креста? 주님이 말 한마디 하면 그 사람 죽은 목숨 아닙니까? Если бы Иисус сказал одно слово, так как Он Бог, эти люди бы могли погибнуть. 근데 주님은요 십자가 치셨어요. Но Иисус до конца висел на Голгофском кресте, 거기서 피 흘리셨어요. пролил свою кровь. 생명을 주셨어요. То есть, другими словами, 왜 그랬을까요? Он дал нам жизнь. 저 여러분들에게 와 있는 이 영적인 사망과 이 영적인 고통은 주님만 끝내실 수 있기 때문에. Потому что вот эту вот духовную смерть, вот эти духовные проблемы мог решить только Иисус Христос. 그리고 그 끝내는 자리가 바로 십자가였기 때문에. И место, на котором Он все решил, это Голгофский крест. 주님은 피 흘리심으로 우리의 모든 죄악의 문제를 끝내셨습니다. Иисус своим пролитием крови, Он полностью разрушил дела греха. 주님은 그 육신을 찢으심으로 하나님 만나는 길을 여셨습니다. И то, что Иисуса терзали римские воины, вот своей плотью, Он открыл нам путь ко встрече с Богом. 그리고 이 십자가 위에서 사단의 머리를 깨뜨려 버리신 겁니다. И на Голгофском кресте Он разрушил голову сатаны. 그래서 그리스도 예수를 우리가 만날 때 이 영적 사망으로부터 해방되어지는 것입니다. И когда поэтому мы встречаемся с Иисусом Христом, мы получаем совершенную свободу от этого духовного проклятия. 그래서 저희 아버지, 어머니가 주님을 만나고 제가 주님을 만나고 나니
우리 가문에 흘러내려오던 영적인 저주가 끝나버린 거예요. И вот я и мои родители встретились со Христом. И вот это вот духовное проклятие, которое передавалось из поколения в поколение, оно на нас закончилось. 저희 아버지는 누구보다 성실한 남편이 되셨고 Папа мой стал очень хорошим мужем, 저는 이제 오직 복음만 전하는 그런 목사가 됐습니다. а я стал пастырем, который передает только Божью весть. 저는요 의지가 엄청 약한 사람이에요. Мне не на что вообще было уповать. 작심삼일이라는 말 혹시 아시나요? 마음을 먹으면 그게 3일밖에 안 간다 이런 말이에요. То есть есть такая пословица: мое решение длится только на 3 дня. 예를 들어서 나 오늘부터 운동해야지 이렇게 마음 먹었다 칩시다. Вот, предположим, я сегодня принял решение, буду заниматься физкультурой, зарядкой. 보통 3일밖에 못 한다는 거예요. И значит, вот эта пословица гласит: меня хватило ровно на 3 дня. 그러니까 제가 이제 그 몸이 엄청 컸거든요. 살이 엄청 쪘었거든요. Я вообще был очень такой пухлый мужчина. 난 오늘부터 다이어트 한다. И я про себя говорю: я с сегодняшнего дня буду держать диету. 근데 저는 그 생각이 3일도 아니고 3시간을 못 가요. То есть, ну что случилось? В мыслях моих не то что 3 дня, 3 часа всего продержалась. 나 오늘부터 저녁 안 먹어. Я сказала: я сегодня не буду кушать. 집사람한테 막 선포해요. 여보 밥 주지 마. 나 안 먹을 거야. И также своей жене сказал: жена, ты сегодня не давай мне, не готовь, я не буду ужинать. 한 3시간 지나면요. 그 말을 후회해요. После как прошло 3 часа, я уже сожалею, что так сказал. 그래서 몰래 꺼내 먹어. Пошел на кухню, значит, потихонечку, достал все, что там было, и кушаю. 그 집사람한테 들키면 내일부터 시작할게. Если, например, увидела бы жена, у меня есть оправдание: дорогая, я начну диету с завтрашнего дня. 저는요 의지가 진짜 약한 사람이에요. То есть настолько у меня слабый характер, сила воли. 그런데 저에게 왔었던 그 인생의 문제를 뛰어넘고 이제 다른 사람으로 바뀌어졌다. 제 의지와 노력으로 되지 않습니다. Но, знаете, вот имея вот такие духовные проблемы мои и моего рода, это невозможно было решить и изменить меня моей силой воли. 그렇다면 의지가 강한 사람은 인생 바꿀 수 있겠습니까? Но хочу спросить вопрос: а думаете ли вы, может ли тогда человек с сильной волей изменить свою жизнь? 물론 저보다는 뭔가 인생이 조금 더 바뀌어질 수는 있겠죠. Он, наверное, может изменить свою жизнь как-то отчасти. 하지만 아무리 의지가 강해도 이 영적인 실패는 벗어날 수가 없어요. Но какой бы человек ни был, не имел сильную волю, духовное состояние изменить невозможно. 그래서 예수 그리스도 안으로 들어가지 않으면 안 된다는 것이죠. И поэтому Библия говорит: если не Христос, то нет решения проблемы. 여러분들 주변, 여러분들 가족 중에도 이 영적 실패 가운데 있는 사람들 있을 수 있어요. Среди вашего окружения есть люди, которые находятся в таком вот духовном состоянии, во тьме. 우리 남편이 술 좀 끊었으면, Люди же говорят между собой: ох, когда же наконец мой муж-то перестанет выпивать? 우리 자녀가 게임 좀 그만했으면, Когда же дети перестанут играть в эти игры компьютерные? 뭔가 의지가 없어서가 아닌데 사람들의 인생이 무너지고 뭔가 실패하고 있다는 거예요. То есть это не зависит от силы и воли человека, но в жизнь людей постоянно приходит проклятие и поражение. 당신 술 좀 그만 먹어! Сколько бы жена или муж не говорил жене: да хватит уже пить. 남편이 알았어, 다시는 안 먹을게 합니다. И муж, наверное, вот так потирает, звучит: ну да, я понял, дорогая, я больше не буду. 다시는 안 먹을 거야 아니면 또 먹고 있을 거야? Но как думаете, смог он не выпивать? 또 먹고 있어요. Нет, опять пьет. 왜요? 의지로 안 되는 것이기 때문에. Почему? Потому что это не решается силой и волей человека. 영적인 실패로부터 시작된 문제이기 때문에. Эта проблема началась с грехопадения. 그래서 그 사람의 연약함을 용서해 주라는 겁니다. Именно поэтому Библия и говорит: и мы должны прощать вот таких слабых людей.
여러분들이 진짜 이 영적인 문제를 알고 이 영적인 문제는 그리스도를 통해서만 끝난다는 사실을 안다면 용서할 수 있어요. Если вы знаете вот такую духовную правду, и знаете, что если человек встретится со Христом и придет решение этих проблем, вы сможете простить. 근데 이게 이해가 안 되잖아요? 그러면 이럴 수밖에 없죠. 너하고는 더 이상 못 살겠다. Но если вы не знаете эту духовную истину, тогда что вы будете говорить своим родным и близким? Я уже больше не могу с тобой жить. 아무리 나에게 죄를 범하고 아무리 연약함 속에 있는 사람이라도 그리스도의 복음을 깨달은 사람은 살리고 용서할 수 있는 것입니다. И что получается? Если человек знает благую весть и вот эту духовную истину, он сможет спасти своего родного и простить. 오직 예수 언약 붙잡으시고 모든 사람을 용서하고 살리는 사람 되시기 바랍니다. Я желаю, чтобы мы держались только завета Иисуса и были теми, кто может простить и спасти. 옆에 있는 분들하고 인사합시다. Мы поприветствуем друг друга. 살리는 사람이 되자. Давайте будем теми, кто спасет. Будем теми, кто спасет. 제가 한번 기도하고 말씀 마치겠습니다. Помолюсь. 사랑의 하나님 감사합니다. Любящий Бог, мы благодарим Тебя. 오직 복음을 깨닫고 살리는 자 되게 하옵소서. Благослови, чтобы мы еще больше познали благую весть и были теми, кто сможет спасти людей. 이제는 우리 주 예수 А 그리스도의 сейчас благодать Господа нашего Иисуса Христа 하나님의 크신 사랑과 и бесконечная любовь Бога Отца нашего, 성령의 내주 인도하심 общение водительства Святого Духа, 오직 복음 가지고 살리는 자 되기를 원하는 모든 성도님들 머리 위 над народом Божьим, который желает держаться только Христа и быть теми, кто сможет спасти других людей, 그 가정, 후대, 산업이 над нашими семьями, бизнесом, потомками и местами работы 이제부터 영원까지 항상 함께 계실지어다. прибудут отныне и во